Всем привет! У нас сегодня праздник, а на праздник мы пекем всегда торт. Торт будет бисквитный, поэтому сначала мы приготовим бисквит. Для этого нам понадобится сухая чистая посуда, обязательно. Я беру 6 яиц, яйца обязательно охлажденные берите с холодильника. Мы их разбиваем. Ни белки, ни желтки, ничего отделять не надо. Все и так замечательно получится. Теперь сюда нам нужно добавить щепотку соли или на кончике ножа. Сюда же мы высыпаем стакан сахара. И теперь на маленькой скорости мы миксером взбиваем буквально пару минут. Нам по большому счету нужно, чтобы сахар просто с яйцами хорошенько перемешался. Все перемешалось, теперь нужно взбивать на максимальной скорости еще несколько минут, пока пена не станет плотной и густой. Наши яйца готовы. Обратите внимание, какая консистенция должна получиться. То есть вот такой рисунок остается, и он практически не расплывается. Теперь сюда же нам нужно будет вводить муку. Берем либо ложку, либо широкую лопатку. Нам нужно постепенно муку добавлять и вмешивать сюда. Аккуратненько. 250 грамм муки. Предварительно я ее просеяла. И вот так вот снизу вверх всю муку мы вмешиваем. Подсыпаем и вмешиваем. То есть яйца просто должны вобрать муку. Аккуратненько. Не надо ни венчиком пользоваться, только вот какой-нибудь такой лопаткой или ложкой. У нас не должно остаться комочков. Просто смотрим, чтобы мука полностью растворилась. Вот такое тесто у нас должно получиться. Вот такой консистенции. Теперь мы берем противень или любую форму, где вы будете выпекать.
Застилаем пергаментной бумагой донышко. Я заранее вырезала. И сюда перекладываем наше тесто. Духовку разогреваем заранее до 180 градусов. Сильно разравнивать тесто не надо, потому что оно достаточно эластичное такое. И оно само сейчас разойдется. Так, слегка прям. Его лучше лишний раз не беспокоить. Вот так. Оно в процессе само разойдется и станет как ему нужно. Все, отправляем в духовку примерно на полчаса. Ну, у каждого разные духовки, у всех свои, поэтому ориентируйтесь на свою, конечно. Бисквит готов. Прежде чем его вытаскивать, нужно его остудить при комнатной температуре, чтобы он совсем был холодный. Ну, обычно это пару часов. Вот у нас они прошли. Мы бисквит достаем. Еще маленький нюанс, когда вы будете печь бисквит, для тех, у кого плохо получается или кто первый раз, духовку открывать нельзя. Бумагу убираем. Теперь бисквит нужно разрезать на 2, на 3 части, на 4, смотря какая высота у вас получится. У меня 26 диаметр я брала, поэтому я разрежу на 2 части. Вот такие 2 коржика у нас получились. Теперь, если вы будете делать тортик, то нам понадобится пропитка. Для сиропа мы берем равное количество сахара и воды. Сколько ложек сахара, столько же и воды. Беру 5 ложек сахара, но у меня они были с горкой, поэтому воды я добавлю чуть больше. Вот так примерно должно получиться. Теперь нам нужно это поставить на огонь и довести до кипения. Прям чуть-чуть, полминутки покипит и сразу снимаем с огня. Наш сироп готов. Теперь нам нужно подождать, пока он остынет. В принципе, можно воспользоваться и этим. Если вы хотите добавить что-то, какой-то вкус, немножко разнообразить, то чуть попозже. В остывший уже сироп мы добавляем наполнитель. У меня это будет столовая ложка коньяка. Можно добавить водку, ром, ликер, в принципе, все что угодно. Даже обычный сироп, который сейчас превеликое множество. Лимонные сиропы, боярышникового. И вот этим сиропчиком мы будем пропитывать бисквит. Первый корж мы кладем верхушкой вниз. Так вам будет удобнее. Сразу выкладываете на блюдо, на котором тортик у вас будет стоять. И теперь потихонечку
начинаем пропитывать. Только аккуратно, много не лейте, иначе бисквит не пропитается у вас, а просто растечется, если будет много влаги. Даже лучше вот так вот. Таким же образом и второй корж пропитываем. Вот вся пропитка у нас ушла. Теперь коржам нужно немножко постоять, чтобы они хорошенько пропитались. И потом можно уже смазывать кремом. Коржи мы предварительно подрезаем, чтобы они были у нас ровненькие. Но опять же, это если для тортика. А если для пирожных каких-нибудь, то это не обязательно делать. Теперь будем наш бисквит уже промазывать кремом. Берем основу и с нее начинаем. У меня это будет белковый крем, так как у нас пропитка, то можно воспользоваться им. Все равномерно распределяем. Накрываем вторым. И теперь нам нужно тортик полностью весь замазать и кремом сверху и по бокам. Тортик, в общем-то, готов. Как вы будете его украшать, придумайте сами. Я буду по-своему, а вы по-своему. Сюда отлично подойдут и ягоды с фруктами, и просто орешки, и шоколад. Надеюсь, все понятно. Всем спасибо. Попробуйте приготовить сами. Пока-пока.